У меня некрасивые кеды. Я не буду встречаться с моделью. Я не стану никогда рок-звездою. Я не воскрешу Кобейна. Я не буду разведчиком смелым, и мне не дадут медали. Звание мать-героиня я тоже получу едва ли. Меня православная церковь к лику святых не причислит. Мой психиатр, сволочь, ни в чем ни хрена не смыслит. Я не заработаю много бабок и не буду кататься на Мерседесе. Я не стану качком, как Шварценеггер. Я вообще не прибавлю в весе. Моим именем идиотским никогда не назовут парохода. Моя мама ночами плачет, ведь она родила урода. И что самое главное в жизни, и что обидно до жути, со мной никогда не будет дружить президент Владимир Путин.